Местных лизоблюдов обсуждать как-то ну, желания нет. Есть возмущение. Вот сейчас я сидел, залез в интернет и упорно по Украине разгоняется такой миф, что у нас в области оказывается самый успешный губернатор. Ну, экономическую часть я не хочу трогать, да, наверное, мы каждый на кармане своем ощу ощутили. Э, ну, давайте возьмем политическую, давайте возьмем... Э, Александр был ли он в Новомосковске, знает ли он, что есть такой город Новомосковск, знает ли он, что полгода назад закончились выборы в стране, везде, кроме Новомосковска, здесь они не закончились. Может быть, он боится сюда приехать, так пускай мы хотим, мы действительно мы были у его первого заместителя, э, с депутатами, вот здесь, с активистами. Мы не слышали его мнение. Мы слышали мнение всех. Мы не слышали мнения губернатора. У меня создается такое впечатление, что губернатор боится приехать сюда. А возможно ему не Нестеренко не разрешает. Так пускай он признает это. И, или пускай скажет, что Новомосковск это не часть Днепропетровской области. Или пускай скажет, я там не влияю, там свой есть губернатор. Где позиция губернатора? Губернатор представитель президента. Президент – это гарант законности. До сих пор, до сегодняшнего дня, позиции губернатора нет. Пускай приедет, мы ему скажем, какой он успешный губернатор. Соответственно, выходя из этого, наверное, будет неправильно, если мы просто разойдемся и не примем никакого решения. Раз у нас вечер, ну, громада Шамовна, я предлагаю вынести на вечер вопрос. И с учетом, что здесь сидят, э, процентов 30 э, находящихся здесь сидят э, воины АТО, знаете, хочу предложить, а вы как решите? Пускай я понимаю, что это политическое решение, оно не идет, не несет юридических, но все-таки подумайте. Э, предлагаю, чтобы жители Новомосковска, воины АТО, на данном вечере выразили недоверие к губернатору области Ризниченко. Написать заявление на имя президента. Мы не верим этому человеку, мы не считаем его губернатором. Мы его приглашали неоднократно. И пускай, если, извините, пускай президент, если не руководит губернаторами своими, не имеет влияния. Пускай сам приезжает, пускай представители присылают, пускай в конце концов подтвердят, что Новомосковск это тоже часть Украины. А то у нас такое ощущение, что мы живем где-то в Нестереновске каком-то. Поэтому э, я очень прошу поставить Руслан на голосование этот вопрос. Также я прошу э, общественных активистов, сейчас, я думаю, недолго, если примут жители э, такое решение, э, подписаться да. на имя президента. Да. И э, находящуюся здесь прессу я очень попрошу э, в заголовках обязательно публиковать, э, что жители Новомосковска и воины АТО выразили недоверие губернатору Днепропетровской области. Не просто жители, чтобы не задергать. Спасибо большое.